СНБЦ, США. Южная Корея произвела предупредительные выстрелы по российскому военному самолету, нарушившему ее воздушное пространство. СНБЦ, США. 23 июля 2019 года. Министерство обороны Южной Кореи заявило, что российский самолет дважды проник в ее воздушное пространство. Южная Корея ответила двумя предупредительными выстрелами. В воздушное пространство Южной Кореи также вошли два военных самолета Китая. Комментариев из Москвы и Пекина пока не последовало согласно заявлению Министерства национальной обороны Южной Кореи. Южнокорейские военные произвели два предупредительных выстрела по российскому военному самолету, нарушившему во вторник воздушное пространство страны. Кроме того, в воздушное пространство Южной Кореи вторгся китайский военный самолет. Как заявил официальный представитель министерства, российский военный самолет впервые нарушает южнокорейское воздушное пространство. Это был один из трех российских боевых самолетов, вошедших утром во вторник в опознавательную зону противовоздушной обороны страны. В заявлении оборонного ведомства отмечается, что в эту зону также проникли два китайских военных самолета. Пока официальных комментариев со стороны российских и китайских властей не последовало. Южнокорейское министерство обороны заявило, что правительство страны подаст Китаю и России официальную жалобу по поводу совершенных нарушений. По словам южнокорейских военных, российский самолет нарушил воздушное пространство их страны примерно в 9 часов утра по местному времени. Сделал он это над оккупированным Южной Кореей островом Токта, права на который заявляет Япония, называющая этот остров Такасима. Южнокорейские военные предприняли тактические действия, в том числе запустили сигнальные ракеты и сделали предупредительный выстрел, говорится в заявлении Министерства обороны. Российский самолет покинул воздушное пространство Южной Кореи, но через 20 минут снова вошел в него, вынудив южнокорейцев сделать еще один предупредительный выстрел. По заявлению военного ведомства, это была обычная ответная реакция южнокорейской авиации на вторжение. Никаких дополнительных подробностей оно не сообщило. Материалы на СМИ содержат оценки исключительно зарубежных СМИ и не отражают позицию редакции на СМИ.